Здравствуйте, с вами Скиллер. Сегодня мы будем строить камин. Это мое первое видео, так что не судите строго. Разве что, по видео я могу сказать, что оно первое, потому что самые первые видео это были просто скрины из одной и той же игры, но это не важно. Вот у нас такой вот каминчик красивый. И вот когда вы нажимаете на этот рычаг, загорается адский камень. Нажимаете опять, он потухает. Снова нажимаете. Механизм довольно компактный, влезет в любой дом, кому не жалко. И не сказал бы я, что он дорогой. Ну, сейчас я продемонстрирую, как его построить. Ставим вот так блоки. Так, сразу примерно вот так. Даже там не надо, просто вот так прокопайте ямочку. Нет, вот такую яму в три блока длиной и один глубиной. Ставим сюда раздатчики, которые будут смотреть сюда. Можно убрать. Сюда мы поставим адский камень. Ну и чтобы наши раздатчики поджигали адский камень, нам нужно огниво. Вот, сюда мы поставим блок, или в эту сторону, определенно, когда вы хотите поставить рычаг. Я по крайней мере ставлю на эту, потому что, важно, короче. Так, вот, шифтом пролаживаем редстоун по раздатчику. Здесь ставим красный факел. Вот, и как вы видите, все у нас сразу заработало. Вот, и вот ставим сюда наш рычаг. И как вы видите, когда он активируется, все то же самое. Вот, выключаем. И ваш адский камень просто будет выдвигаться назад и потухать. Поэтому мы можем все красиво заложить. Вот. В следующих сериях еще чего-нибудь подумаю, что можно поставить. Вот. И вот так себе можете пролаживать какую-нибудь стеночку, чтобы было все красиво и не видно. И вот, ой, я случайно убрала. И вот, например, приходите домой, там холодно, подошли так и сели. И вы дома греетесь у камина. Вот на этом серия наша будет заканчиваться. С вами был Скиллер. Пока.